Если они действуют все вместе, в согласии, то, может быть, и для них тоже найдется общее имя. Что вы хотите сказать этим? Доказать, что у меня есть душа? Нет, я не хочу доказывать ничего. Вы сами только что сказали мне, что по современным взглядам таких вещей, как душа, не существует. Вот я и задаю вам вопросы, чтобы выяснить это получше. Вы недавно вышли из школы. Я тоже хотел бы стать таким современным человеком, как и вы. Так вот и скажите мне, какое же, по вашему мнению, самое подходящее название для всех этих качеств? Ну, охотно признаю, что слово «душа» будет самым подходящим. Значит, вы утверждаете, что душа – это совокупность всех качеств человека. Это поразительно. Мне больше 20 лет от роду. Окончил высшую школу, работаю несколько лет. И всегда повторял, что у меня нет никакой души. В то время как имел ее и даже не знал об этом. Теперь вот вы скажите мне, что вы думаете о душе? Что важнее, тело или душа? На этот вопрос я могу ответить. Представляя себя мертвым, лежащим на земле, я не что иное, как мусор, от которого постараются отделаться поскорее, зарыв в землю мое тело. Но моя душа, которая вышла из тела и исчезла куда-то, жива и находится где-нибудь в другом месте. А где же вы думаете находится ваша душа? Зачем вы спрашиваете меня? Для меня все это совершенно ново. Я сидел здесь в удобном кресле, думая, что я здесь весь, а оказывается, я состою из двух частей. Кстати, еще один вопрос. Какая разница между вами и собакой? О, что за глупый вопрос? Всякий видит, что я не собака. Собака бегает на 4 ногах. Но, может быть, после небольшой практики вы тоже смогли бы бегать на руках и ногах? Собака лает. Правда. Но и вы могли бы лаять, как несколько собак. Нет, это серьезный вопрос. Вы должны знать разницу между собою и собакой. Иначе, придя домой поздно ночью, вы заберете спать в собачью конуру. Ну нет, уж я знаю, что мое место в доме, а не в собачьей конуре. Я не собака, но я не знаю почему. Вероятно, потому что я имею душу, а собака нет. Но разве собака не имеет памяти, индивидуальности, своей собачьей логики? Разве собака не знает своего хозяина? Конечно, моя собака отлично помнит и знает меня. А есть у собаки воля? Одни из них более упрямы или более самостоятельны, чем другие. Известно ли собакам чувство любви, ненависти? Есть ли у них свои вкусы, привычки? Меня однажды и собака укусила. Ну, послушайте, теперь вы доказываете, что и у собаки есть душа, живущая в теле. Я сдаюсь. У меня тело, и у собаки тело. У меня душа, и у собаки душа. Какая же разница между мною и собакой? А видели ли вы когда-нибудь, чтобы собака встала на колени и молилась? Конечно нет. Животные этого не делают. У них нет никакого представления о Боге. Вы правы. Они не имеют никакого представления о Боге. Теперь другой вопрос. Видели ли вы человека в затруднительном положении? Да, я помню, как молилась моя мать. Разница действительно большая. Однако откуда это вы взяли? Этому нас не учили в школе. Возможно, наши учителя сами не знали об этом. Вероятно, они и знали, но вам этого не рассказали. Если вы возьмете еврейское священное писание и откроете 2 главу книги Бытия, стих 7, то вы найдете там, что Бог создал человека из праха земного и вдунул в лицо его дыхание жизни, и человек стал душою живою. Собака имеет душу, но у меня душа живая. У собаки нет представления о Боге, у меня есть. У вас есть также своя идея о Боге. Бог есть жизнь, и Он дал жизнь вам, так что Его Дух свидетельствует Духу нашему. Ах, так вот в чем разница между мной и животным. А я считал себя животным существом, да и только. Нет, вы не животное. В природе существует 3 сорта вещей. Минералы, растения и животные. Я не минерал, не растение. Следовательно, думал я,
что могу быть только животным. Нет, есть еще четвертый сорт. Какой это? Это человек. Не думаете ли вы, что ваша душа развилась из какой-нибудь амебы или глины реки Нила? Не вижу, чтобы душа моя могла развиваться из речного ила. А как ваша душа? Должно быть, пришла откуда-нибудь. А ваш дух? Должен быть от Бога. Если Бог есть дух, то она не могла прийти из другого источника. А вы верите в эволюцию? Нет, я не верю. Я тоже не верю. В ней нет никакого смысла. Но ведь вас учили дарвинизму в школе. Когда же вы переменили свои взгляды? Только сейчас. Слышали ли вы вообще что-нибудь о Боге? Да, я всегда чувствовал, что есть какая-то сила. Должен быть кто-нибудь, кто сотворил и поддерживает всю Вселенную. Мы называем его Бог. Если Бог есть, то это так. Он управляет землей. Вон, видите, растет дерево. Ну, Оно живет, но у него нет сознания. У животных есть жизнь и есть сознание, но у них нет представления о Боге. Итак, если у вас есть идея о Боге, то кем вы должны быть? я не понимаю, что вы имеете в виду? Таким образом, у меня тройственная природа. Я дух, и я верю в Бога. Я душа, и я сознаю самого себя. Я тело, и я чувствую мир. Господи, помилуй! Я думал, что я, только я, и ничего больше. А теперь у меня тройственная природа. Я действительно не слышал ничего подобного в своей жизни. И знаете, я вам верю, вы говорите правду. Да, это правда, я не требую за нее никакой платы. Я, в сущности, не сказал вам ничего, только задавал вам вопросы. Все это уже было в вас, но не в надлежащем месте. Нужно было привести в сознание. Давайте теперь возвратимся к вашему трупу, лежащему здесь, на полу. Когда вы вышли из тела, куда вы пошли? А что, разве нужно куда-нибудь идти? Когда вы садились в поезд, у вас был билет? Конечно. На нем написано «Нью-Йорк». Туда я и еду. Значит, садясь в поезд, вы знали, куда едете? Разумеется, знал. Отлично. Вот теперь вы в поезде, идущем в Нью-Йорк, как сказано в вашем билете. А если молния убьет вас, ваша душа так и поедет в Нью-Йорк в этом поезде? Или она куда-то пойдет в другое место? Вы хотите сказать, что я пойду в ад? Я? Вам? Да помилуйте, нет. Я только спрашиваю вас. Есть небо и есть ад. Куда вы пойдете? Бог в небе. Пойдете вы туда? Я не знаю ни Бога, ни способа попасть туда. Как я могу знать? Я вижу. Ну, если вы не знаете, куда пойдете, то скажите, откуда пришли. Если ваше тело создано из праха земного, откуда явилась ваша душа и ваш дух? Развились из ила нельских вод? Ну нет, душа и дух не могли оттуда явиться. Я не могу вам ответить. 10 минут назад я даже не знал, что у меня есть душа и дух. Если ваша душа и дух пришли от Бога, то как они могут вернуться назад, к Богу? Я даже не знаю. Чувствуете ли вы, что ваша душа принадлежит Богу? Я никогда не думал о Боге. Что же вы делали эти 20 лет? Лично я, повторяю, очень мало размышлял о Боге. Раввины, священники, проповедники, те знают. Ну и пусть себе спорят, есть Бог или нету. Это по их части. Я ем, пью, сплю, веду приличный образ жизни. Я всегда мечтал иметь семью, хороший дом, деньги, но я не думал о Боге. И о том, что Он имеет какое-то отношение ко мне. Я решил не иметь с Ним никакого дела. Но теперь я вижу, что глубоко ошибался. Я рад, что вы признали это. Вы не можете обойтись без Бога. Все равно, с Ним вы или против Него. Чувствуете ли вы себя спасенным? Нет. Вы сказали вначале, что вас никто не похищал, и вы живете дома в полной безопасности. Забудьте об этом. Я не понимал, что говорил.
Я знаю, что не буду спасен, если сила Божия как-нибудь не поможет. Позвольте, это уже вопрос христианской религии. Да, конечно. Я раньше никогда не говорил о религии. Вот почему я не понимал вас. А если бы вы были религиозным человеком? Если бы я был религиозным человеком, я никогда не ел бы свинины. Но я ведь ем. Вы, по-видимому, не израильтянин. Вы, скорее всего, хамит. Но если это все, что вы знаете о религии, то я скажу вам, что значит это слово. Оно взято от латинского глагола «religio» – «связываю», «обязываю». То есть это то, что обязывает человека перед Богом. Ох, а мне казалось, что религия такая же сухая материя, как и философия. Нет, я объяснил вам, что это значит. Подождите, вы действительно смутили меня. Но я сейчас кое-что вспомнил. Я еврей, а еврей — это избранный Богом народ. Раз я еврей, значит я спасен? Вот как? А к какому же колену вы принадлежите? Колену? А что, нужно принадлежать какому-нибудь колену? Да, конечно, обязательно. Я сказал, что я еврей, а не индеец. Я знаю, что индейцы делятся на племена. Но я не думал, что евреи тоже. Видите, этот вопрос опять вызывает нечто новое. Каждый еврей должен принадлежать какому-то колену. Об этом я тоже ничего не слышал до сих пор. Ну хорошо, а какие же колена существуют? Ну, их много. Есть колено Рувима, Иуды, Исахара, Завулона, Гада, Левия. О, я что-то слышал о Левии. О, значит, вы принадлежите к этому колену Левия? Я уверен, что нет. Я не знаю, к какому колену я принадлежу. Ну, если вы не знаете, к какому колену вы принадлежите, то я не верю, что вы еврей. Мой отец еврей, и я тоже. Ну, в таком случае, к какому колену принадлежит ваш отец? Он тоже не знает. Откуда же он родом? Он из Германии. Он, несомненно, потомок немцев. В Германии евреи всегда имели политическую силу и власть. Я не думаю, что вы были потомок Авраама. Не, я потомок Авраама. Дайте доказательства. Но я не могу этого доказать. Значит, вы и не еврей. Это еще более странно. Я пришел сюда и сел на свое место как индивидуальный еврей. А теперь я оказываюсь язычником в 3 частях, так сказать. Я уже начинаю думать, что вы правы. Но скажите мне теперь, кто же вы? Я? О, я еврей. Вот как? Еще лучше. Я думал, что вы язычник, а я еврей. Теперь оказывается, что я язычник, а вы еврей. Ну хорошо. Теперь я спрошу вас, а какому колену вы принадлежите? Пожалуйста, колену Иуды. Вы знаете свое колено? Ну, каждый из нас знает. Какой вы там еврей? Ну, я христианин еврей. Таких не существует, я не верю. Я просто не могу этого переварить. Если вы христианин, то вы христианин. А если еврей, то значит еврей. Нельзя быть христианином и евреем в одно и то же время.